Я храплю хуже мужика. Да, в этом стыдно признаться, но я девушка, и я храплю как паровоз. Вдобавок к этому еще и скреплю зубами. И иногда текут слюни. Моя подружка спит со мной только с берушами, а бывший вообще бросил и сказал, что спать со мной просто невозможно. Мне действительно стыдно в этом признаться. И как решить эту проблему, я просто не знаю. Все привыкли, что жестко храпят только мужики, но некоторые девушки храпят еще хуже. Может, сила интернета поможет найти мне таких же храпунов?